Всем привет, вы меня знаете, меня зовут Thierry. Я изучаю русский язык с Маргаритой с начала 2012 года. И не слишком редко возможности говорить по-русски. И поэтому, когда Маргарита предложила нам рассказать об одном фильме, я сразу был за. Donc, je m'appelle Thierry, j'étudie le russe avec Margarita depuis le début de 2019. Et comme je n'ai pas beaucoup d'occasion de parler, lorsqu'elle nous a proposé de préparer quelque chose à propos d'un film, j'ai tout de suite été d'accord. Я вам расскажу о фильме, снятом в прекрасных местах в Сибири. Фильм называется «Территория». Его сняли по роману, основанному на реальных событиях, автор книги Олег Михайлович Куваев. Он был геологом, родился в 1934 году. Его первое назначение после учебы было в районе Чукотки. Как я сказал Жан-Пол, Чукотка – это самый северный край на востоке СССР или РФ или России. Дальше невозможно, потому что дальше это Аляска, это больше нет России. Ему тогда было всего 23 года, и когда он понял, что эпоха золотоискателей подходит к концу, он постарался точно передать дух и образ жизни северных людей того времени. Donc, je vais vous parler d'un film qui s'appelle Territoria, et c'est basé sur un roman qui lui-même est inspiré de faits réels. C'est-à-dire que l'auteur de ce roman était un géologue qui est né en 1934, et sa première affectation après ses études, c'était dans Tchoukotka. Tchoukotka, c'est l'extrémité complète de la Russie, de l'URSS. Après, c'est le détroit de Bering, et après, c'est chez les Tchouk. Chez le Tchoukotka. Et quand il s'est rendu compte que l'époque des chercheurs d'or se terminait, et il écrivait beaucoup, parce que je pense que là-bas, la nuit tombe très vite en hiver. Il écrivait beaucoup, et de tout cela, il a fait un livre. Книгу опубликовали незадолго до его смерти, когда ему было всего 40 лет. Он умер после сердечного приступа. И как они работали на золото? Вы все немного знаете песню Хьюга Офе «Сантьяно». В одном из куплетов говорится «Золото народят в ручья, я принесу несколько слитков». Alors, comment travaillaient les géologues avec l'or à cette époque-là? Vous connaissez sans doute tous la chanson de Hugo Frey, Santillano. Et dans un des couplets, ça dit « On trouve l'or au fond des ruisseaux, j'en ramènerai plusieurs lingots». И это правда. По крайней мере, это самый простой способ в начале. Потому что в русле реки много песка, и в этом песке есть золото, которое было принесено с месторождений. Et c'est vrai, on trouve de l'or dans les ruisseaux, exactement dans le sable des grandes rivières, parce que le courant, l'érosion amène ce sable, et au début c'est plus simple pour exploiter l'or. On repère les endroits où il y a du sable qui a accumulé de l'or, on filtre, vous avez tous vu les chercheurs d'or au début avec une espèce d'assiette, et après on fait des installations industrielles, le sable rentre par un bout, enfin même les roches, enfin tout ce qui est cailloux, tout ça, ça rentre par un bout, et on le lave et on sort de l'eau. До современения добивают все меньше и меньше золота, и заканчивают, когда прибыль больше нет, даже в СССР. Et donc, au fur et à mesure de l'exploitation, on trouve
de moins en moins d'or, et il y a un moment où c'est plus du tout rendable, et donc on arrête l'exploitation. Tout le monde ramasse ses boules, et давай домой. Таким образом, в последние лета эксплуатации, период закрытия, главный герой фильма и романа пытается найти главное геологическое месторождение, с которой река принесла золото. Et donc, le dernier été de l'exploitation avant la fermeture, le héros décide d'essayer de trouver le gisement d'origine, c'est-à-dire là où il y a vraiment les rochers dans lesquels il y a de l'or qui est dedans. Il fait ça un peu à l'insu du plein gré de sa hiérarchie, on va dire. Il fait ça un peu en pirate. Илья и того, он отправляет геологов своей команде, и каждый из них должен подняться вверх по одному из притоков реки и везде берет пробы. Donc pour cela, il envoie les gars de son équipe pour remonter tous les affluents de la rivière où ils exploitent l'or pour essayer de trouver le gisement. J'aime ça. Et si vous arrivez à lire le sous-titre, là il dit à un des géologues qui sont en train de discuter au bord de la rivière, il dit qu'est-ce que tu penses d'aller faire une balade d'une quinzaine ou une vingtaine de jours et le gars lui dit ben, pas de problème, давай. Это маршрут на сотни километров и очень опасный. И, конечно же, они сталкиваются с всевозможными приключениями на фоне великолепных пейзажей. Пожалуйста, Маргарита. Например, это картины из фильма. И мы можем смотреть несколько кадров. И вот они все, где идут. Не легко, несколько раз. И очень символично, что фильм заканчивается именно 12 апреля 1961 года. А почему? Потому что в этот день геологи слышат по радио объявление о полете Юрия Гагарина, первый человек в космос. Это конец эпохи, потом будет для геологов работ на компьютеров и спутников. Конец эпохи. И сейсмологии. Да, сейсмологии. И петроль. Конечно. Но я не вам все расскажу. Пейзажи таких характеров этих людей мне кажутся настолько далеки от нашей жизни, что это хороший способ очистить мозг. Я думаю, можно смотреть трейлер фильма, пожалуйста, этот фильм. Мне очень понравился этот фильм, потому что я нашел в нем то, что я немного увидел. В октябре 1985 года, когда мне было только 32 года, мне посчастливилось поехать день на 10 в Якутию по работе, именно чтобы установить какой-то агрегат, использовавшийся геологами. А вы знаете, Сибирь огромна. Чтобы долетать до того места, где я работал, нужно 10 часов на Туполев, от Москвы до Иркутска,
a затем еще следующий день на винтовом самолете. И представьте, как я был удивлен, когда, наконец, вечером мы добрались в гостиницу, ждал меня мужчина, азиат, похожий на Дерсу Узара. Знаете фильм Дерсу Узара? Я очень вам рекомендую. Этот человек ждал меня, потому что он знал, что француз человек придет. Он подошел ко мне, потянул руку и приветствует меня по-французски. По-французски с типично algérский акцентом. Bonjour, monsieur Jouillot, je suis très heureux de vous rencontrer. J'aime beaucoup parler le français. И он рассказал мне, как он работал биологом в Алжире много лет. И ему должно быть было почти 60 лет, и поэтому он прожил этим годом в разведке в тундре в Сибири. И он немного рассказал мне об этом. Рассказал о разведке на земле, настоящей разведке. Один на месяцев, один на месяцев. То есть все подготовить заранее, зимой, по карте, собрать все необходимый инвентарь и запас для самостоятельной жизни. А весной в запланированный день они садятся в вертолет, и каждого из них доставляют в определенное место с ящиками для своего ягера. И вот, например, один год его не доставили, он был буквально брошен, потому что шел сильный снег, и когда они прилетели в место, пилот не рискнул приземлиться, потому что он не мог знать, какая была земля под снегом. Да. Они сбросили ящики, и он прыгнул из вертолета. А что с ним? Был посажен в снег, как лук порой. Да. Он потратил несколько дней, чтобы добраться до всех ящиков. Он построил укрытие, чтобы пережить первую ночь. Et donc, il m'a raconté comment se passait l'exploration des prospecteurs, en fait, des géologues dans ces années-là. Donc, la véritable prospection au sol. Donc, un peu le schéma avec les rivières, tout ça. Chacun définit une zone qu'il va explorer. Ils sont seuls, ils partent seuls. Alors, ils sont à 20-30 km les uns des autres, mais ils sont seuls en autonomie, avec tout ce qu'ils ont préparé pendant l'hiver sur la carte, tous les prélèvements. Ils font du prélèvement systématique. Если нужна вернусь первый номер один. Et c'est une carte. C'est une carte de la Sibérie orientale, enfin de je ne sais quelle zone de la Sibérie. Le générique du film, Territoria, pendant 2-3 minutes, le générique, on voit, c'est tiré des archives du ministère de la Géologie, en fait.
Et c'est tous les croquis faits à la main par les géologues sur le terrain. Les gars, ils partaient avec une boussole, un théodolite, machin, et ils faisaient les relevés, ils dessinaient. Alors là, il y a une rivière, là, ça monte. Là, il y a plus 30 mètres, là, il y a plus 100 mètres, là, il y a plus 500 mètres. Et ils faisaient des cartes comme ça, ils ont tout ramené. Hein. Et donc, je raconte en français, donc ils préparent tout à l'avance pour être en autonomie, alors pendant tout l'été, hein, pendant plusieurs mois. On les largue au printemps, et ils rentrent quand ils recommencent à faire vraiment trois moches. Là, on les récupère à une date fixée, ils ont un poste de radio, ils font la vacation radio Kajdidienne, enfin Kajdi Niaznaïou. Et une année, donc, ils sont arrivés, le jour donné, l'endroit donné, sauf qu'il était tombé énormément de neige. Donc le pilote n'a jamais voulu poser l'hélicoptère parce qu'il avait peur que le sol, sous la neige, il ne savait pas si c'était comme ça, comme ça, comme ça. Donc dans ce cas-là, il ne se pose pas. Il se met en stationnaire, il balance tout et lui, il saute. Quand il a sauté, il était dans la neige. Il était planté comme un poireau dans la neige. Poireau dans la neige. C'est, il faut mémoriser. Poireau de neige. К счастью, когда он выпрыгнул из вертолета, у него был с собой зажигалка, топор и винтовка. Нельзя без этого. Donc heureusement, il avait quand même son briquet, une hache et son fusil quand il a sauté, parce que ça, il faut être sûr de l'avoir dans les poches. Surtout le briquet pour allumer du feu. Et вот, и я могу вам покажить, где... Какое слово? Вертолет. Вертолет, c'est l'hélicoptère. Вертолет. Самолет и вертолет. Si un jour vous êtes avec des géologues ou des pétroliers ou quoi et qu'ils vous font le coup de l'hélicoptère et que vous êtes dans un bar, vous ne répondez pas. Потому что есть шутка. Когда в бар, в дискотеке с людьми, которые работают геологом или на нефть, и когда есть молодой человек, как я, он спрашивает, ты знаешь, как кружит винт вертолет, так или так? И ты скажешь, так, tu payes une tournée à tout le monde. Потому что в бар, значит, все, il y a plateau, il y a plateau, il y a все. Да. Я вам покажу, где я был. Можно в карту. Я не вижу. C'est pas pétrole, c'est diamant. Là-bas. Oui, c'est les diamants. Шукатка здесь. Шукатка здесь. И где я был, извините, я не вижу, где Миша. Je le vois pas. Я там был. Там это Мирний в Якутии. Мирный. Мирний это... Добыча алмазов. Да. Au milieu de nulle part. Complètement, bout du monde. Oui, c'est bout du monde. Oui. Il y a surtout un trou. Ce truc, ce trou, c'est pour... oui. Карьер это трубка, где они добывают. Они добивали, потому что здесь сейчас нет. Они добивали алмазы. Алмазы, les diamants. Les diamants. Кимберлитовая трубка. Да. Ты знаешь, дома у меня есть кимберлит, но я не знаю где. Хорошо. Я искал, потому что я хотел вам показать. Да, что такое кимберлит? Кимберлит это la roche dans laquelle sont les diamants. Donc le principe c'est que les diamants se forment dans des volcans avortés. C'est un volcan qui n'a pas été jusqu'à un stade complet d'éruption.
Mais par contre, il a réuni les conditions de température, de pression et tout pour transformer le carbone en diamant. Et donc ils creusent. Donc là, ils ont commencé à creuser en carrière à ciel ouvert. Puis il y a un moment où, pour continuer à creuser, il y a encore du diamant. Sauf que pour continuer à creuser, la carrière, elle ferait des kilomètres. Là, la carrière fait plus de 500 mètres déjà de profondeur. Elle fait 1 km et des poussières de large. Quand ils ont commencé à creuser, ils ont construit la ville à côté. Et là, s'ils continuent à creuser, la ville va tomber dans le trou. Ouais, c'est ça. Что бы вы думали об одиночном маршруте дней на 15-20? Залетинок-то нет. А чудится мне должны быть залетинки в этих грунтах. Выкладывайте о результатах. Каких результатов? Здравствуй, женщина. Кофе. Твой долг быть очень хорошим человеком. Потому что большинство же по мечте трусит. Что тебе надо? Территорию я вам не отдам. Если ваши люди погибли, я вас отдам под суд. Золото территории есть, я это знаю. И еще я знаю, что мы найдем его. Через 120 дней заканчивается постройка интеграла. Близок великий исторический час, когда первый интеграл заведется в мировое пространство. 1000 лет тому назад наши героические предки покорили власти единого государства без земной шара. La construction de l'intégrale sera achevée dans 120 jours. Une grande date historique est proche, celle où le premier intégral prendra son vol dans l'espace infini. Il y a 1000 ans que nos héroïques ancêtres ont réduit toute la sphère terrestre au pouvoir de l'État unité. И секундочку, можно я чуть-чуть прокомментирую, маленький комментарий. Вот это герой говорит эти слова. И здесь очень-очень много энтузиазма, очень много веры. Он верит, что это прекрасный космический корабль, интеграл, и люди полетят в космос, это будет чудо. И Замятин показывает, как потом этот человек вдруг начинает менять свое мнение. Он встречает женщину, которая живет по-другому, которая знает, что есть природа. Она показала ему, что есть другие люди, которые живут по-другому, которые думают по-другому, которые делают то, что нельзя, то, что запрещено. Они курят, они немножко пьют алкоголь. И он сначала был в ужасе. Для него это был кошмар. Как можно так жить? И потом он начал понимать, что, может быть, есть вот другое мнение, другая идея. И весь роман, вот этот человек, он меняется.
il a changé sa vie, etc. C'est très intéressant d'observer comment ce changement arrive pas au pas à cet héros. David, comment on dit, 1970. 1960, 70? 70, да? Где? В школе или в университете? Идалько. В Иналько. Это университет. Да. Это было давно, а в этом году Марк пришел, чтобы вспомнить русский язык. И только 1 год он пытается, il essayait, apprendre le russe au nouveau. Вот. И сегодня мы расскажем вам об одном очень интересном феномене русской жизни, русской культуры, который называется, Марк, как он называется? Моя презентация будет очень скромной. Будьте снисходительны. Снисходительны. Славянская паровая баня. Le bain, le bain russe dans les, comment dire, le bain de vapeur russe. Le bain de vapeur russe. Славянская паровая баня. Что такое есть славянская баня? Это не только гигиена и здоровье нашего тела, это верный магический ритуал, который дает радость нашей душе. Donc, qu'est-ce que le bain de vapeur? Qu'est-ce que ce bain de vapeur? Ce n'est pas seulement une affaire de santé, d'hygiène et de... Oui, santé d'hygiène. C'est un rituel pour notre corps. C'est un rituel magique très ancien. Très ancien, qui nous apporte du bien-être à l'âme, à notre âme. Как работает баня, она дает вам отличную профилактику здоровья и радость, общения с природой через ее главные компоненты. Через воду, тепло, дерево, травы, воздух и камни. Alors, comment fonctionne le banya, enfin le bain russe? Il apporte des soins prophylactiques. Des soins prophylactiques. Et à travers l'eau, chaleur, la vapeur, chaleur, la vapeur et je sais plus. Vada, c'est l'eau. Oui. Et ça c'est quoi? À travers de, c'est la communication avec. La communication.
Avec la nature. Avec la nature, voilà. Et à travers ça, les composantes principales. Et à travers les composants principaux, l'eau, la chaleur, le bois, l'herbe. Ah oui, l'herbe. L'air et la pierre chaude. Et la pierre chaude. Oui, c'est notre santé, premièrement, c'est notre santé. Так, et Marc, moi je parle russe, et toi, oui, cette информация. Значит, посмотрите, Марк сказал, что баня это не только гигиена и здоровье, и профилактика. Это магия для души. Это ритуэль, это обряд. По-русски мы говорим, это обряд. Потому что в бане всегда работает, нужно поменять картинки, в бане всегда работает le maître de vapeur, банщик, да, человек, который, ничего не видно, человек, который, да, вот парит, это называется парить, он делает такой массаж, и это мастер, он учится долго, он знает медицину, он знает баню русскую, и вот он делает эти процедуры. И есть разные процедуры, есть очень разные процедуры. Например, человека можно намылить avec le savon et avec de l'eau. Человека можно намылить, и можно использовать разные травы, и можно использовать веники. Так, что-то я не вижу. Да. Очень плохо видно. Вот это les branches de sapin. И человек ложится, s'allonger, на вот эту лежанку, и его моют, мылят, его поливают водой, делают массаж, и потом он пьет чай. Марк, расскажи по-французски, пожалуйста. Je vais résumer, parce que je vais pas... Donc le bain russe est un bain essentiellement de vapeur qui a pour but d'apporter du bien-être à la personne et de le faire dans une sorte de communion entre la nature et le bien-être de l'âme. Au départ, ça démarre avec des massages progressifs, doux, avec différents branchages de feuilles, essentiellement de chêne, de sapin, de bouleau. Et c'est toute une technique qui est apportée par le maître du Bagnac, qui a fait des études pour cela quand même, et qui règle la vapeur et qui conduit tout le processus. La vapeur, elle est, je crois, dans les 50 degrés, 60 degrés, non, je sais pas. Ouais. Donc ici, c'est organisé pour que les personnes se sentent dans une sorte de repos et de communion du corps et de l'âme. C'est le but du principe. Par exemple, например, quelle procédure nous avons? Regardez. En premier, c'est le sapin. Oui. Avec le sapin. Воздух сосны. Le sapin. Воздух сосны. Donc ça apporte une ambiance forestière et une odeur particulière. Donc si joli, c'est les standards de sapin d'eucalyptus, de pamplemousse et de chêne. Et on apporte régulièrement de l'eau sur les pierres chaudes pour créer la vapeur et créer cette espèce d'ambiance humide et très chaude.
И есть еще медовая радость, по-моему, радость меда. Расскажи вот про мед, мель. Вот. Rêve de miel. Oui, rêve de miel, медовая мечта. Donc, si on rêve de miel, il y a une prestation rêve de miel qui est faite pour vous et on pourra chouchouter votre corps en vous enveloppant dans des arômes sucrés. Le maître de vapeur commencera par un gommage du corps à base de miel, de gingembre et de coriandre, puis il vous initiera au rituel de l'envoi avec des veniques en chêne. Je ne sais pas trop ce que c'est que les veniques, mais bon. Venique, c'est le branche avec les feuilles. C'est venique. Les sarments, Comme des petits balais fabriqués avec des branches de différents. Donc, вот два веника. Voilà, et votre tête sera arrosée de bière fraîche. Moi, je préfère la boire, mais enfin bon, là, elle est arrosée de bière fraîche avec une expérience apaisante et revitalisante. Le miel permettra à votre corps de se détendre plus rapidement et de se nourrir des bienfaits des microéléments naturels tout en éliminant les toxines. Oui, вот это современная баня, да, это мед, это фрукты, это травы, это ароматы, это холодная вода, это теплая вода, это пена. Comment ça s'appelle пена? La mousse. La mousse, etc., etc. И потом вместе с друзьями, можно в снег. Давайте посмотрим. Вот посмотрите, вот у него лед. Видите, вот у него лед, les glaçons. Il faut mettre les glaçons sur les deux, par exemple, etc. По-моему, он очень доволен. Ему нравится. Вот, и посмотрите, пожалуйста, вот на этот, вот это дубовые веники, Дюшен. И вот это maître de vapeur, il utilise les веник Дюшен. Так, вот посмотрите, это тоже дубовый веник, и нужно обязательно закрыть голову. Il faut fermer les têtes. Oui. Il recouvre la tête. Alors lui, il a un bonnet pour, à cause des gouttes des vapeurs du local, quoi, du sauna. C'est pas un sauna, mais bon. Вот девушку парят женщины, но если она хочет, то может парить и мастер-мужчина. То, что у него beaucoup de force, да, больше силы. Ну вот, конечно, девушки просят, чтобы их парила мастер-женщина. Это очень-очень приятно, этот массаж. Вот, вот это после бани. После бани это ледяная вода, très très froid. Да, а вот эта бочка называется купель. Купель. C'est une petite piscine qui s'appelle coupelle. Вот у нас в Сибири всегда купель с теплой, это теплая вода. И купель стоит на улице, там рядом есть снег. И еще можно сидеть в купели и пить чай. Это тоже очень. Dans la rue. Oui, dans la rue. Dans la rue, avec la neige. А вот эта картина, это старая русская баня. Вот это мужчины моются. Улица, ça désigne la rue, on traduit souvent par rue, mais ça désigne aussi l'extérieur. Oui, c'est l'extérieur. Une vache qui sort dans le champ, on dit qu'elle va dans la rue, alors qu'il n'y a pas de rue aussi. Спасибо большое, Тири. Да, улица, c'est dehors. Да, à l'extérieur, на улице. Вот русская девушка. Это старая русская баня. Вот она
философское настроение. Elle est en extase. Нет, это именно философия, это уже после бани. Elle réfléchit. Вот. И в бане лечили, лечить как бы traiter, лечили, например, если там болит нога или если какая-то болезнь, баня была для того, чтобы лечить. Все лечить. Все.